всемирно известная труппа солистов, вокалистов в сопровождении граммофона под управлением знаменитого маэстро Бармалини покажет фильм, оперу «Муха», «Цокотуха». Заходите и садитесь. После фильма большое угощение. Ноя брюха. Муха по полю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самопар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы прибегали, все стаканы выпивали. А букашки по три чашки с молоком и крендельком. Нынче муха-цокотуха именинница. Приходили мухи-бложки, приносили ей сапожки. А сапожки непростые, у них застежки золотые. Приходила к мухе бабушка-пчела, мухи-цокотухе меду принесла. Паучок нашу муху в уголок поволок, хочет бедную убить, цокотуху погубить. Дорогие гости, помогите, паука злодея погубите. И кормила я вас, и поила. Мой последний час. Ну, жуки и червяки испугались, по углам, по щелям разбежались. Тараканы под диваны, а козявочки под лавочки, а букашки под кровать не желают воевать. Пропадай, погибай, именинница. А кузнечик, как кузнечик, но совсем как чебучек. Стук, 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 шмыч, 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 шмыч. А злодей-то не шутит, руки-ноги он мухи веревками крутит, зубы острые в самое сердце вонзает, и кровь у нее выпивает. Муха криком кричит, надрывается. А злодей молчит, ухмыляется. Где злодей? Не боюсь его когтей. Подлетает к пауку, саблю вынимает, и ему на всем скаку голову срубает. Муху за руку берет и кокошечку ведет.
Я злодея зарубил, я тебя освободил. И теперь душа девица, а на тебе хочу жениться.